С 21 февраля 30 рабочих дней отчитаем. То есть сейчас у них еще есть возможность починить. То есть они могут сейчас резко переобуться и сказать, типа, все, приезжайте, и мы вас починим. И мы должны привозить, пусть чинит. У них срок еще идет. Как только он пройдет, все, мы вам сообщаем, можете самостоятельно приступать к ремонту. А мы с претензией уже приложим ваши реквизиты. То есть после вашего звонка уже начинаем его сам чинить? Да, недельки через 2. Уже приложим реквизиты и будем требовать убытки, неустойку вот за этот весь период. Ну и там уже посмотрим по штрафу.